Okay, so let's move to our next concept. We have two structures to hold up this communication bridge. Итак, переходим к следующей концепции. Мы уже говорили, вот этот мост передачи от ума Божьего к уму нашему поддерживает две колонны. Во-первых, грамматика. The grammar of the language is one piece. Это грамматика языка. And the other piece is the literature. И вторая колонна – это литературная структура. Where is it? There it is. Can't find my cursor. All right, so now we want to look at the genre. Итак, давайте рассмотрим литературный жанр. So there's three elements of rhetoric or literary structure. То есть есть три элемента литературной структуры. I'm going to work on an analogy for this. Я пытаюсь сейчас какую-то аналогию придумать для этого. The first element is the genre of the literature. И первый элемент литературной структуры – это жанр. That's what kind is it? То есть это какого рода литература у нас сейчас перед глазами. The second key piece is the organization of the material. Второй ключевой аспект литературной структуры – это организация материала. And a third element is the figures of speech that are И used. третий важный элемент – это образные выражения. Now the analogy to this is the inside of a house. И аналогия – это вот представьте внутренность дома, да, как дом изнутри And the выглядит. Bible would be the whole house. И Библия – это вот как целый дом, да, дом целиком. The genre is going to answer the question, what room are we in? Жанр, вопрос жанра отвечает на то, в какой мы комнате. I mean, there are things you do in the living room and things you do in the kitchen, То есть and they're вы different. одними вещами занимаетесь там у себя в гостиной или в жилой комнате, а другими вещами занимаетесь у себя на кухне. Это разные функции. So genre is related to that function. It's the room that you're И in. жанр, он именно определяет вот функция текста, да, в какой вы комнате, что вы здесь делаете. The organization is how you arrange the furniture. Организация материала – это то, как вы расставили мебель. How does this room work? Как эта комната вообще обставлена, как она работает. You know, in the kitchen, where's the sink? Where's the oven? Where's the refrigerator? На вашей кухне, да, где раковина, где холодильник, где микроволновка. And then the third element, the figures of speech, is how you decorate it. И третий элемент образное выражение – это как вы украшаете комнату. The decoration doesn't change the function, Украшение не меняет функцию. but it adds a little feeling to it. Оно добавляет такое особое чувство, да, которое вы испытываете в данной комнате, особую атмосферу. So these three elements are something to observe as you see a book of the Bible. Поэтому эти три элемента – жанр, структура и образное выражение – это то, что вам нужно наблюдать, когда вы исследуете Писание. And so genre is going to really develop the function. И жанр определяет функцию текста. And that organization is going to all contribute to the meaning. И организация, структура текста, она вся влияет на итоговое значение, которое вы получаете. And the figures of speech are going to help you with the atmosphere and the understanding. И образные выражения помогают вам лучше понять, а также прочувствовать атмосферу. So let's look at several types. Давайте рассмотрим несколько типов жанров. So what are these genres? Что это за такие жанры разные? So the first one we have is narrative. Первый жанр – это повествование. So narrative is found all the way through the Bible. Повествование мы видим по всей Библии. The Torah, for example. Тора, да, Пятикнижие, например. Here we see a message conveyed through selective information. Здесь мы видим, как послание доносится через передачу избирательной информации, избирательная передача информации. And that information deals with people and events. И эта информация касается отдельных людей и событий. And so narrative generally has a plot line, a plot. Обычно в повествовании есть какая-то сюжетная линия. And the general outline of a plot is this. И обычно вот типичный сюжет выглядит так. So you have a problem. Есть какая-то проблема. That problem is going to have increasing complications. Эта проблема со временем становится все более сложной и серьезной. And that'll lead to a climax. И это приводит к какой-то кульминационной точке. Then you'll have a solution. И потом возникает какое-то решение проблем.
And then there'll be a conclusion with the problem solved. И в итоге повествование будет какое-то заключение, когда проблема все-таки окончательно решена. So that's basically your plot line in narrative. Это типичная структура типичного сюжета, типичного повествования. So what are you going to look for? И поэтому что вы хотите найти в этом? На что вы обращаете внимание? Линейность. Окей, на что вы обращаете внимание, исследуя текст? Развитие событий. So, how events are developing. Very good. Конкретнее. You've got this development of Who a is the problem. hero? Who is the hero? Who is the hero? So you're going to have people Кто герой, involved in да. narrative. То есть в повествовании обычно участвуют какие-то люди, какие-то персонажи. And each person has a function. И у каждого человека повествования какая-то функция. Сама проблема, бить сама What is the problem? What What's kind the of problem? Какая Very good. проблема, да. Решена проблема. What Being is the an solution? engineer, the first step in solving a problem is identifying the То problem. есть я как инженер вам могу сказать, первый шаг в решении любой проблемы это определить, какая проблема. Have you ever known somebody that solves a problem that doesn't exist? Знаете ли вы человека, который склонен решать проблемы, которых не существует? Конечно. Дон Кихот. Politicians? Is that what they said? No, they Нет said, of человека, course, нет. but Oh, of politicians course. are- Oh, politicians the same. Да, политики, да, так часто делают. Ну, yeah, they remember like Don Quixote. Don Quixote. Да, Yes. Don Quixote. Excellent. Excellent example. Да, прекрасный пример. So what else? You have the problem, you have characterization, Что еще? Есть проблема, есть персонажи. development of the problem is Проблема important. развивается. Now what's the other key event? Что еще? Да, что следующее? Самый ценный лучше. способ решения, как The way to solve that. The way it's solved. процесс. Способ решения, да. The process of solving. Процесс Correct. развития, процесс решения. The process of developing that. So this is going to focus your observations. И вот на этом, это помогает вам сфокусировать ваше наблюдение. And it's based on knowing that you're in a narrative genre. И ваше наблюдение основывается на том, что вы понимаете, сейчас я имею дело с повествовательным жанром. So a couple examples of plot that's То есть involved. несколько примеров вот такого сюжета, который мы видим в Библии. So in Exodus you have 10 plagues. В книге Исход мы видим 10 казней египетских. What's God demonstrating in the 10 plagues? Что Бог демонстрирует во время этих 10 казней? Свою силу. Силу, могущество. His power and sovereignty, Верность. His faithfulness. Correct. Ну, And все это правда. Да? let's focus on sovereignty. His sovereignty over what? Но давайте сфокусируемся на его Who is всемогуществе и Who is всевластии. God fighting? С кем сражается Бог? С египетскими богами. With Egyptian gods. Egyptian gods. Very good. So we have God fighting all of the Egyptian gods, the whole pantheon. Мы видим, как Бог Яхве, Он атакует весь пантеон египетских богов через эти 10 казней. And through that plot line, what do we learn about him? И And we've already got the Да. solution here. да, Yes. что мы узнаем вот на протяжении этого сюжета о Боге? Ну, в принципе, мы уже услышали, да? So we see God's sovereignty Что Он всевластен над этим. over human gods. То есть мы видим, что Бог имеет власть, и Он могущественнее богов, придуманных людьми. Now, when we come to Passover, Когда мы переходим к сюжету о Пасхе, what's the critical element that Passover is teaching? что самое главное, чему нас учит история о Пасхе, ну, в книге Исход? Воскресительный. The lamb, the atoning sacrifice. Atoning sacrifice. Жертва, Correct. искупительная жертва. So this is our picture of salvation. То есть это наш образ спасения. So when you see references to Passover, there are going to be many elements of Passover that continue on in the scriptures. И вы часто сможете позже в Писании увидеть о том, что вспоминается Пасха. И многие элементы Пасхи, они будут дальше продолжать развиваться в Писании. You have a violent sacrifice, a violent death. То есть мы видим, что насильственная смерть, да, Агнца там, или кого-то еще, она дальше переходит в Писание. And that's the lamb. И это Агнец, да, ягненок. Now what happened with the blood of that lamb? И что случается с кровью этого ягненка на Пасху? И it's sprinkled. It's painted on the door, Но она на косяке дверей. and the result is И какой результат? Это знак It, для Бога. it's a sign for God. correct. It's a For sign
That's what happens. Это What's знак the чего? result? Что происходит? Какой результат? Ну, ангел перепрыгивает эти дома. Как бы. Angels jumping through that houses. Okay. Знак того, що вони зробили, ціна оплачена. The sign that price is paid. Еще версия. Correct. It's a sign that the price is paid. So there's a substitutionary Да, то есть sacrifice. знак уплаченной цены, что заместительная жертва, death is coming through, is passing. That's right. And so Да, the person смерть in the house with the blood is saved. И человек, который в доме окропленном кровью, он спасается. The person without the blood is killed, or the firstborn is Да, killed. и первенец, ну не человек, а первенец в доме не окропленном кровью погибает. So we have Passover as a concept related to salvation. И таким образом Пасха это концепция, связанная со спасением. Now, are there references in the New Testament to that plot? Есть ли ссылки в Новом Завете на тот же самый сюжет? Да. Yes, we do. And what, a couple examples? Hebrews. Що Христос наша Пасха. Hebrews brings it up. Christ is our Passover. Christ is our Passover at the Lord's Supper. Да, она также в вечере Господней, да? Because that was a Passover celebration. Да, вечеря Господня это пасхальная вечеря. John the Baptist, Иоанн Креститель, he references the Lamb of God. он говорит об Иисусе как об Агнце Божьем. So when you see the concept Lamb of God, you go back to the Old Testament and you read through the plot line. И поэтому, если вы там, где вы видите фразу «Агнец Божий», то вы вспоминаете про Ветхий Завет, и вы вспоминаете вот эту сюжетную линию. So continuing with the Old Testament history, we have the plagues. We end up with Passover as the final one. То есть мы видим, как развивается ветхозаветная история. 10 казней. Пасха, по сути, последняя казнь. Passover is salvation. Спасение на Пасху. Mount Sinai. Гора Синай. What happens at Mount Sinai Что now? случилось на горе Синай? Ten Commandments. Ten Commandments, and what did we relate that to yesterday? И с чем мы это связывали вчера? Страхом Господним. Fear of God. The fear of God and И inspiration. богодухновенность, вдохновение Писания. Inspiration. Now, who is God talking to? Но к кому обращается Бог там у горы Синай? С кем он говорит? Moses. Well, yeah, there were too Но many people. кому обращается? Ну, Бог говорит ко всему народу. To Israelites. Now let's connect this to Passover. Which came first? Ну давайте свяжем это с Пасхой. Что было в начале? Пасха или Синай? Пасха. Passover was first. So Passover came first. Now we're at Sinai. Пасха была в начале. Мы потом переходим к горе Синай. So if we connect that to Passover, who is God talking to? То есть, если мы свяжем эти два события, к кому обращается Бог у Синая? А? To the saved people. Correct. Believers. Верующим, спасенным людям. So when the Mosaic law is given and they have obligations to work, И когда дан закон Моисеев, и им даны определенные обязательства, определенные дела, которые им надо делать, work comes after salvation. дела приходят после спасения. Now what comes after Mount Sinai Что произошло после горы Синай in the narrative? в повествовании? Там був змій піднесений, не відступив. Моїсей. Не, они сначала шли в землю обетованную, в пустыне, их вел Господь. So they came to, almost to the promised land. God guided them in a fire, pillar. There was a manna there. Yep. So we have a whole bunch of tests. Мы видим череду испытаний. And then we have the wilderness journey. We have the failure and then a wilderness И journey. в конечном счете мы видим поражение в этих испытаниях, и мы видим то, как народ блуждает по пустыне. So look at 1 Corinthians chapter 10. И давайте посмотрим на 1 Коринфянам 10 главу. Не хочу оставить вас 1 Corinthians 10, and somebody read verses 6 through 11. И, пожалуйста, прочитайте стихи с 6 по 11. Да, с 6. Это были образы для нас, чтобы мы не были похотливы на злое, как они были похотливы. Не будьте также идолопоклонниками, как некоторые из них, о которых написано: народ сел есть и пить и стал играть. Не станем благодействовать, как некоторые из них благодействовали. В один день погибло их 23 000. Не станем искушать Христа, как некоторые из них искушали и погибли от змей. Не ропщите, как некоторые из них роптали и погибли от истребителя. Все это происходило с ними как образы,
а описано наставление нам, достигшим последних веков. Okay, now let's notice something about terminology. Обратим внимание на некоторые термины. So we have this term up here in verse 6 of examples. То есть мы здесь видим вот этот термин образа, да, или примеры в английском. В And 6 here, стихе. here at the end of the paragraph we have the term example again. И в конце абзаца мы снова видим эти образы. That's called an inclusio. Это инклюзия называется такой прием, да, когда начинается и заканчивается одним и тем же словом. So that helps you determine paragraphs И это or помогает вам sections. определить абзацы или секции, да, когда вы такое видите. Now, if we look back up a little bit earlier, we would notice this is the wilderness generation. И если мы чуть-чуть назад посмотрим, то речь в этих отрывках идет о поколении пустыни, поколении исхода. So that narrative is an example for us. И вот это повествование о поколении исхода, это пример или образ для нас. Now, what do we observe about this? How did we identify this generation? И что мы здесь видим? Как бы мы дали определение этому поколению? Believers or unbelievers? Верующие они или нет? Believers. Correct, they're saved. Они верующие, они спасены. Now point out some of these negative terms over here. Но обратите внимание на все эти негативные характеристики, которые приведены здесь. We've got craving evil things. Похотливы на злое, We have idolaters. идолопоклонники, Sitting down and playing. сели есть, а потом стали играть, в кавычках, Yeah. Immorality. блудодействовать. Dying. 23,000 Погибли died. 23 тысячи в один день. Destroyed by serpents. Погибли от змей. Okay, now, Часть того. are these believers or unbelievers? Так, верующие это или неверующие? They're believers, correct. Так и хочется сказать нет. It's so just such a great desire to say non-believers. That's right, but you're going to hear that. Но вам нужно это услышать. Why are you going to hear that from other people? Почему вам нужно слышать это от других людей? Because of a lack of observation. Простите, почему вы часто слышите от других людей, что там эти люди неверующие? Потому что нет наблюдения. Недостаточно They наблюдения. have not understood the Old Testament plot line. Люди не поняли сюжетную линию Ветхого Завета. There are many Christian churches that are New Testament believers. Есть много христианских церквей, которые называют себя «мы новозаветные верующие». And you will never ever hear an Old Testament story with some of these churches. И в этих некоторых церквях вы никогда не услышите ни одной ветхозаветной истории. But where are our definitions? Но где мы берем определение от такого огромного количества терминов? Well, if you look at your Bible, I have some pages in here, Так, writing pages, but this is Old Testament, and this is New Testament. взгляните на свою Библию, вот это Ветхий Завет, а вот там немножко нового. This is 2/3 of my Bible, То есть Ветхий Завет это 2/3 моей Библии. because those narratives are teaching things. Поскольку эти повествования все ничему не нас учат. Now let's go back to the Old Testament narrative. God defeated all the other gods in the Но plagues. вернемся к ветхозаветному повествованию. Бог поразил во время 10 казней всех языческих, египетских богов. Passover is salvation. Во время Пасхи Он дал спасение. Mount Sinai, we have inspiration. Во время горы Синай мы видим уже первые богодухновенные слова. The wilderness is teaching us a spiritual life. Пустыня учит нас духовной жизни. The test of the spiritual life that we don't want to fail. Испытания в духовной жизни, которые мы не хотели бы провалить, которые мы хотели бы пройти. Now we come to Joshua. И вот мы переходим к Иисусу Навину. And what's Joshua teaching us? Чему нас учит история Иисуса Навина? Вход в обетованную. Entering the promised land. Entering the promised land, where we study conquest and victory. То есть это мы изучаем в книге Иисуса Навина завоевание и победу. Now I also want you to notice something in the storyline. И я также хочу что-то, чтобы вы увидели What happened to the wilderness generation? Did they enter the promised land? этой сюжетной линии. Что случилось с поколением Исхода? Вошли ли они в обетованную землю? Correct. No, they did not. Они не It was вошли. a new generation. Это было новое поколение, которое Is вошло. that new generation saved? Спасенные ли люди это новое поколение? There's a critical event. А? Некоторые. Some of Не, them. они там еще даже не No. были Well, обрезаны. так что- They haven't been circumcised.
Well, that's a good point. А That's a хорошая very good мысль, point. хорошая мысль. очень But look at John chapter 3. Есть очень важное событие. Посмотрите, John, yeah? John. John Откройте chapter 3. Евангелие от Иоанна 3 главу. Now this is Nicodemus speaking with Jesus. Вот Никодим разговаривает с Иисусом. Now who does Jesus identify himself with in verse 13 and 14? Yes, С кем 14. себя сравнивает Иисус в стихах 13 и 14? Змеем. With the snake. І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з Да, неба змій. зійшов. Син, що на небі. Yeah, with a snake lifted on The the pole. bronze serpent on the pole. Do you remember where that happened? Медный змей на вот этом шесте. Где это случилось, кто помнит? Пустыня. In a wilderness. That was at the end of the wilderness. Это был самый конец пустыни. Whoever looked on the bronze serpent was saved. И тот, кто смотрел на медного змея, тот спасался. Those that did not were killed. Maybe that's not the 23. That might be. Is that the idol or is that the serpents? I'm not sure. But I know verse 9. The serpents are in here. I know that's but that's the reference. Yeah. Ну да, ну то есть тот, кто смотрел на змея, тот выживал, тот, кто отказывался, тот умирал. The point is, if you were a believer, you lived because you looked at the bronze serpent. Идея в том, что если вы были верующим, да, вы выживали, потому что вера подразумевала, что вы смотрели на змея. If you did not, you died. Если вы не верили, то вы умирали. So, Joshua's generation, are they believers or Поэтому unbelievers? поколение Иисуса Навина, верующие или неверующие? They're all believers. Все верующие опять. So that's why that is in there. That's why that event is there in the Old И Testament. вот это событие, оно там, в Ветхом Завете описано. And notice how Jesus referenced that 2 verses before salvation. И обратите внимание, да, на что ссылается Иисус за 2 стиха до того, как начать говорить о спасении. Старый Завет На Old и Testament. описание истории, где, And the казалось бы, глупым посмотреть не туда, а туда. And the story that where it seems to be stupid to look at some snake at the pole where you have snakes under your Но для feet. того, чтобы посмотреть туда, надо поверить. But to watch at that snake, you have to believe that you have to do that. Very good. Очень здорово. Очень здорово. Jesus associates that analogy with spiritual salvation. Иисус использует эту аналогию для того, чтобы сказать о духовном спасении. Obviously, it was physical salvation in the Old Testament. Очевидно, в Ветхом Завете как бы это спасение выглядело вполне зримо и физически. But it was definitely an act of faith that God would protect you Но if you did this. Однозначно, что это действие веры, да, посмотреть на змея, было нечто, благодаря чему Бог вас защищал, если вы это сделали. It was also an act of faith without works. И также это было действие веры, не включающее в себя дела. То есть вера, то есть требовалась только вера, чтобы посмотреть на змея, дел никаких. So, and it was a substitution for what they were experiencing. И The serpents on the ground were death, and this was a substitution of the serpent. была идея замещения в этом, да, то есть выбирайте, на что смотреть, или на змей под ногами у вас, которые несут смерть, или на змея там, который несет жизнь. So was there an unbeliever that looked up there and was saved? I think the act makes you the believer. Ну, то есть может ли могло ли быть так, что неверующий посмотрел там на змея и выжил физически? Я думаю, что само это действие, когда вы смотрели на змея, это уже делало вас верующим. So the narrative then takes Joshua's victory. И повествование дальше идет, то есть победа Иисуса Навина. And once again, it's associated with an entire generation that's believers. И опять же, эта победа, она касается всего поколения верующих людей. And then after Joshua enters the land, you have a period of blessing. И опять же, после того, как Иисус Навин ввел народ в землю, мы видим период благословения. And there are varying degrees of blessing. И есть разные степени этого благословения. Some tribes are very small, some tribes are very large. Некоторые колена Израилева, они весьма крупные, большие, а некоторые, они маленькие совсем.
Some tribes defeat all of their enemies, some tribes don't defeat any of their enemies. Некоторые колена Израилевы поразили всех своих врагов, некоторые не поразили вообще никого. And so, again, the story is teaching us the power of God to save us, Опять же, эта история учит нас тому, что Бог силен спасти нас. the test of life in Но, the wilderness. но также, что в жизни будут испытания, подобные испытаниям в пустыне. There's a fight or a struggle for victory, Есть борьба, есть сражение ради победы. and the experience of a variety of degrees of blessing. И после этой победы мы можем наслаждаться благословениями в разной мере, в разной степени. So this plot line is very important. И вот эта сюжетная линия ветхозаветная весьма важна для нас. Now, so this is part of the narrative. This is what you're getting out of looking at a narrative structure. Это часть повествования. Вот что вы получаете, когда вы рассматриваете структуру библейского повествования. Now, obviously, there are subsets that are also narrative, like parts of those stories that have their own plot line. Конечно же, вот в этой глобальной большой истории есть такие небольшие, как внутренние сюжеты, да, у каждого из которых своя собственная сюжетная линия. And that was the plot of the whole Torah. Но то, что мы с вами только что перечислили, это, по сути, сюжетная линия всей Торы, всего Пятикнижия. But the Gospels have a plot. Но в Евангелиях также есть сюжетная линия. And as part of your Bible reading, and we'll get to that in the next hour. И мы доберемся до этого на следующем часу, но это часть вот того, как вы читаете Библию. It's when you read, you want to read a whole book at a time, if possible. Когда вы читаете Библию, очень здорово, если есть возможность прочитать целую книгу за раз, одним присестом. Isaiah, maybe not. Ну, Исаию, может быть, так сразу не получится, но... But I would recommend you read the Gospel of Mark. It would take you about an hour. Но я рекомендую вам прочитать в один присест, например, Евангелие от Марка. Это где-то час у вас займет. And you'll observe that the Gospel of Mark has a plot. И вы заметите, что в Евангелии от Марка есть сюжет. Now, usually what we do is Sunday morning, we're going to take this paragraph in the middle of a chapter of Mark, and that's what we teach. И обычно, как мы там поступаем в воскресное утро, мы берем какой-то один абзац из Евангелия от Марка, и вот мы по нему учим. But that paragraph is part of a whole plot Но that этот Mark is writing about. абзац — это часть всего этого большого сюжета, который показывает нам евангелист Марк. Acts is narrative as well. Деяния, книга Деяний — это тоже повествование. Now, in these narratives, there's another aspect to that, besides the plot. И в этих повествованиях, помимо сюжета, есть еще одна важная вещь. And you mentioned it earlier, characterization. И уже упоминали это ранее, это характеристики персонажа. And so we want to take a look at a particular character, and how does that character develop? И нам нужно внимательно присмотреться к отдельным персонажам, отдельным личностям и увидеть, как характер этого персонажа развивается на протяжении повествования. Sometimes the character is a positive character, sometimes he's negative. Иногда персонаж позитивный, иногда персонаж, например, отрицательный. For example, the Joseph narrative, the last half of the book of Genesis. Например, повествование об Иосифе, последняя часть книги Бытие. Joseph is one of those guys, I think he and Daniel are about the only people that are all positive. И Иосиф — это такой товарищ, наверное, только он и Даниил, такие вот супер позитивные, вообще почти ничего плохого. But in that Joseph narrative, he's got one brother that really becomes the focal point in that narrative. In Joseph. Но в повествовании об Иосифе один брат становится особенно, как бы на нем концентрируется повествование в этой истории. You know who the important brother is in that whole Знаете, story? кто важный брат в этой истории? Judah. Judah. Иуда. Now, if you're familiar with that section of Joseph, Joseph is introduced as a boy that has a dream. И если вы знакомы, да, с этой историей про Иосифа, о нем вначале говорится как вот об этом парнишке, у которого сны случаются. And right after he's introduced, you have a really weird chapter, and some people call it the X-rated chapter of the Bible. Да, и сразу после того, как нам показывается Иосиф, вот, в следующей главе очень какая-то странная глава. И некоторые даже называют это глава, так сказать, только для взрослых в Библии.
38. So for all the teenagers that don't like Bible reading, always go look at this. Да, все подростки, которые не любят читать Библию, скажут, есть там одна глава, только тихо, никому не говори, что я читаю. Well, that chapter portrays Judah as a Canaanite, basically. As a Canaanite. Canaanite. Да, и эта глава показывает нам Иуду, который, по сути, хананей, он ведет себя как полный хананей. I mean, he's going to the temple to find a prostitute. It's not really a prostitute, it's his daughter-in-law. Он идет в храм найти себе там проститутку, она на самом деле проститутка, она его там невестка. He loses his credit card with the prostitute. Теряет с ней свою кредитную карточку. And you're just, this is awful. What's going on here? Это полный ужас и кошмар, что здесь вообще происходит. And a lot of people are confused as to why is that chapter there. И многие люди вообще не понимают, к чему здесь эта глава. Такая красивая была история. Now, as the Joseph plot develops, there's a famine in the land. His family comes to Egypt a couple of times. И история Иосифа развивается. Мы узнаем, что голод в земле, его семья несколько раз ходит в Египет за провиантом. Joseph plays a trick on his brother with the silver cup. И Иосиф там немножко разыгрывает своих братьев с этой серебряной чашей. Now what happens to Judah? И что теперь происходит с Иудой? Who gets caught with a cup, first of all? Вот, Who gets caught with a да, cup? во-первых, кого застали с чашей? Вениамина. Бенджамин. Yes. Да, Вениамин. And then what does Judah И do? что делает дальше Иуда? Возьми меня. He said, take me. Take me instead of him. What does that mean? What is our concept that we see in that? Какую концепцию мы здесь видим снова? Заместительная. Substitution. Substitutionary Замещение. sacrifice. Заместительная жертва. Возьми меня вместо него. That's right. So we have a character development in that plot. То есть мы видим, что характер персонажа в течение этого сюжета развивается, меняется. We have a person that was completely influenced by Canaanites. Мы видим человека, на которого полностью практически влияла хананейская культура. Who has now become a substitutionary И sacrifice. теперь этот человек сам себя, по сути, приносит в заместительную жертву. Now where's the line of the Messiah coming from? От кого происходит линия Мессии? Judah. Is it Joseph? Иуда. От Иосифа? No, Yes. it's not. It's Yes. Judah. От Иуды происходит линия Мессии. Very important aspect of following a plot. Это очень важный аспект, который вам нужно отслеживать, когда вы наблюдаете сюжет, развитие сюжета. Is you want to ask, does this character change over time? Вам нужно задаваться вопросом, меняется ли как-то характер этого персонажа на протяжении времени, на протяжении истории. And if he does change, what kind? What Если is the change? меняется, то в какую сторону? Каким образом меняется? So that's the narrative. These are the questions you ask in a narrative. Вот это повествовательный жанр. Вот такие вопросы вы задаете, когда исследуете повествование. This helps you focus your observations. Это помогает вам сфокусироваться в ваших наблюдениях. Now you can focus on grammar, Конечно, вы можете фокусироваться на грамматике. and that's important, but it's boring. Это тоже важно, хотя и скучновато. Or you can focus on the plot and the characterization, and that can be fun. Но вы можете сфокусироваться также и на персонажах, и на их характеристиках, на их характере. И это может быть уже повеселее. Now let's come to everybody's favorite, poetry. Но теперь переходим к тому, что все очень сильно любят, поэзия. Anybody that has a girlfriend loves poetry. Все, у кого есть девушка, любят поэзию. Actually, she wishes he liked Ну, poetry. I don't точнее, know. девушка, наверное, хотела бы, чтобы он любил поэзию, а насчет него это уже... The Bible is full of poetry. Ну, в Библии полно поэзии. By the way, I would say a lot of this is like a love letter to you. Ну, и я бы даже мог сказать, что вся Библия в каком-то смысле это любовное письмо по отношению к вам. Because God loves you and decided to tell you His thoughts. Бог полюбил вас, и поэтому Он решил донести до вас свои мысли. Now, poetry can show up anywhere. И поэзия может всплыть где угодно. For example, Exodus 15. We just have a chapter that's just poetry right there in the middle. Например, в Исходе 15 главе вдруг откуда ни возьмись появляется глава после перехода через Черное море. We have some books of the Поэзия. Bible that are just about all poetry. Есть некоторые Psalms, Proverbs. книги Библии, которые целиком из себя представляют поэзию, псалмы, притчи. Now, the distinctive feature of poetry is parallelism. И отличительная особенность поэзии – это параллелизм.
We'll spend a little more time on this either tomorrow or Friday. Мы немножко больше времени этому уделим завтра или в пятницу. But that's how this is what you're watching for in poetry. Is the parallelism of the lines. Вот что вы пытаетесь увидеть в поэзии. Есть ли параллелизм в соседних строчках? But there are different types of poems as well. Но есть также различные типы стихов, различные типы поэтических произведений. For example, there can be a lament psalm. Например, есть плачевные псалмы. And so there we're going to observe a problem. И там мы видим какую-то проблему. And then we're going to look for the resolution of the problem. И часто мы видим в конце разрешение этой проблемы. Another type of psalm is a praise psalm. Еще один тип псалмов — это хвалебные псалмы. So if the psalm is praising God, what are you looking for? И если псалом такой хвалебный, да, хвалите Господа, чего вы ожидаете? What question would you ask of a praise psalm? Какие вопросы вы будете задавать к хвалебным псалмам? Why should we praise God? Who is He? Absolutely. What are His attributes? А? И как хвалить? How should we praise За Him? что? For what? Да. Where? So we're going to see characteristics that are praiseworthy. То есть мы видим, что какие в этих псалмах характеристики Бога, которые достойны хвалы. We're going to look at methods of praise. Мы увидим методы хвалы, как хвалить Бога. What would I do in my life that praises God? Что мне делать в моей жизни, чтобы славить Бога? Что будет славить Бога? So these are the questions we ask in a praise psalm. Вот это те вопросы, которые мы задаем, когда видим хвалебный псалом. Some psalms are messianic. Некоторые псалмы мессианские. So with that, we want to look at characteristics of the Messiah. И в них мы особое внимание уделяем характеристикам Мессии. So when you look at poetry, there's still things to look for. И в поэзии мы тоже можем очень многие вещи заметить. Let's see. There's a type of psalm that's called an encomium. It's a Latin word. Okay. Encomium. And what it means is Like to praise a person or praise something. Ага. То есть и есть такие псалмы, вот латинский их термин encomium, это когда славится человек или славится что-то. And what this does is to let's see, it praises someone's acts or their attributes or their superiority of their nature. Is it psalms or just poetry in general? Poetry in general. Да, и я прошу прощения, это не столько в псалмах, сколько вообще в поэзии, когда славятся дела или личность какого-то человека. Тогда хвалебная песня мы называем. For example, Psalm 19. Например, Псалом 18. So in Psalm 19, 18 в русском. we're praising general revelation and special revelation. В Псалме 18, в русском тексте, в английском и украинском 19, мы видим, как славится сначала общее откровение, природа, а потом славится частное откровение, то есть Слово Божье. So here we see the heavens are praising God. И в начале этого псалма мы видим, как небеса проповедуют славу Божию, как они славят Бога. In this first half of the psalm, we see that nature is praising God. И в первой половине этого псалма мы видим, как природа славит Бога. And so therefore we can go to nature И таким образом мы можем обратиться к природе. and we can see what nature reveals about God. И мы можем увидеть, что природа являет, что она открывает нам о Боге. For example, the DNA structure of the body. Например, что мы можем сказать о Боге, наблюдая за структурой ДНК в нашем You теле? know, DNA is a language. ДНК — это язык на самом деле. It has 4 letters in the alphabet, В ДНК это алфавит из 4 букв. but it's a language. There is information coded on DNA. Да, то есть как бы 4 аминокислоты, но с помощью них информация закодирована. Все устройство нашего тела закодировано на этом языке из 4 букв. Whenever you find language, what do you know has happened?
Всякий раз, когда вы находите какой-то язык, что вы можете точно сказать случилось здесь? It means that there was a mind that spoke that language. Это значит, что какой-то разум что-то произнес на этом языке. So Разумное существо что-то произнесло на этом языке. the scientific understanding of DNA proves God. И научное понимание ДНК доказывает, что Бог есть. Now it's not necessarily the God of the Bible, Ну, это совершенно не обязательно можно прийти к выводу, что это Бог Библии. but what it proves is somebody spoke information into a language. Но это значит, что некто произнес информацию, используя данный язык. So we can learn something about nature in praising God. Мы можем что-то узнать о природе, о том, как природа славит Бога. Now the last half of this psalm deals with special revelation. И вторая половина этого псалма говорит нам об особом откровении. So in verse 7 we have the precepts of God, or the law of God. С 8 стиха мы видим, начинается тема закона Господня, закон Господа. And the precepts of God. The law of God, закон Господа, там, откровение Господа, повеление Господа, it's different And the fear of the Lord. And страх Господень, суды Господни. So because these things are praising God, we know important things about God. И поскольку все эти вещи также славят Бога, мы можем что-то важное узнать о Боге. Another encomium is Proverbs 31. И еще один энкомиум, да, нечто написанное во славу кого-либо или чего-либо, это притчи 31. Знаменитая глава, 31 глава. So what is this praising? Кто славится в 31 главе притч? Godly woman. The godly woman. Благочестивая женщина. So since this poem praises a godly woman, what do we learn? И поскольку в этом стихотворном отрывке славится благочестивая женщина, что мы узнаем из этого? We want to imitate this. Imitate. Да, мы хотим подражать этому примеру. If these characteristics are praiseworthy, то есть, если эти характеристики достойны хвалы, then we want to imitate those characteristics. то, кажется, стоит этими характеристиками обладать. So the point of this is when you take a poem, what is the poem doing? И поэтому, если идея, да, если вы видите стихотворный, поэтический отрывок, что он, чего достигает такое стихотворное произведение? Are we lamenting about a problem and we watch God solve the problem? То есть мы либо видим плач о проблеме, да, какое-то стенание о проблеме, мы видим, как Бог эту проблему решает. Are we praising God so that we can learn about God? Либо мы славим Бога, да, чтобы мы могли что-то познать о Боге. Are we praising a woman so we can learn about a godly woman? Либо мы славим кого-то или что-то, например, женщину, да, и мы можем узнать, какова благочестивая женщина благодаря этому. Again, these are questions we ask of the structure of the text. Опять же, все эти вопросы мы задаем, наблюдая структуру текста. And as we ask these questions, we learn how to observe. И когда мы задаем себе эти вопросы, мы уже понимаем, как вообще проводить такое наблюдение. Также есть литература мудрости. Now, wisdom literature is also poetry. Литература мудрости это также поэзия. I guess that's this slide here. Yeah. So Proverbs is a type of poetry. Притчи это тоже своего рода поэзия. For example, Job, Proverbs, Ecclesiastes. Книга Иова, книга Притч, книга Экзегеза. Now, in these things, we have general terms, general principles. И в этих книгах, да, в книгах мудрости, мы видим общие принципы жизни. For example, lazy people are poor, and hardworking people are rich. Например, ленивые люди бедные, а работящие люди богатые. Now, is that always true? Всегда ли так работает жизнь? No. Нет. No. And so we learn generalities from this type of poetry. Here it's Because this is that's prophets. I'm sorry, Proverbs is here. Да, то есть из притч, из литературы мудрости мы узнаем об общих закономерностях жизни. Many of the prophets are written as poems. Многие поэтические книги также написаны многие пророческие книги. Книги, написанные пророками, используют поэтическую форму. And again, that poetry, recognizing that poetry helps you interpret it. И опять же,
Если вы осознаете, что здесь поэтический жанр, это помогает вам в So the истолковании. Gospels is another genre. Далее, Евангелие – это еще один жанр. And now recognize the Gospels in the Bible are not biographies. И важно понимать, что Евангелие в Библии – это не биографии. It's its own type. It's its own genre. Евангелие – это отдельный жанр, это жанр сам по себе. And so they basically give the characteristics of a person. И Евангелие, по сути, показывает нам характеристики Иисуса как личность. Another one is oratory, a spoken speech. In Gospels or in... In another genre. Еще один жанр – это как оратории или это произнесенные речи, да, то есть, условно говоря, конспект произнесенной речи. For example, in Acts, we have Stephen's speech. Например, в книге «Деяний» мы видим целый конспект проповеди Стефана. Paul gives a speech in Athens. Павел проповедует в Афинах, нам приведена его речь. Peter gives a sermon on the day of Pentecost. Петр проповедует на день Пятидесятницы, нам приведена его речь. Это отдельный жанр. So now these types of things are very formal presentations. И такого рода Jesus' discourses. да, Yes. вот такие речи Иисуса также. Там весьма формальная презентация в этих речах. What do you mean by formal presentation? It's very thought out. There's a logical sequence to these. То есть в речах такого рода обычно очень четкая структура и течение мысли весьма продуманное, как обычно в хорошей речи. And it's also addressed to a specific audience for a specific reason. И также обычно любая такого рода речь направлена на определенную аудиторию и адресует конкретную проблему, есть конкретная цель. Paul's speech, for example, in Athens. Who was that directed at in general Например, terms? речь Павла в Афинах в 17 главе, на кого она была нацелена? Non-believers. Философи. Greek philosophers. Greek philosophy. Греческие философы. Які не знали відомого Бога. Who did Шукали. not know that God and they were seeking for unknown God. Very good. Интеллектуалов того времени. For intellectual elite of that time. Absolutely. Совершенно верно. Is Jesus mentioned? Упоминается ли Иисус? Like by name? Or Yes, by name. по имени упоминается Иисус? Нет, там Бог только Бог. In the very end Да. and just God. Very good. Нет, Very ну там good. про мужа, которого Бог воскресил из мертвых, но Because не по имени Иисус. This is moving unbelievers from pagan philosophy to a belief in God, to То God есть- consciousness. Как бы эта речь нацелена на то, чтобы неверующих язычников передвинуть к тому, чтобы они хотя бы восприняли то, что есть Бог, да, чтобы они осознали, что есть Бог. So he has a reason for that type of oration. Поэтому есть причина, которая стоит за такого рода речью. In Stephen's case, they're about to stone him. What are they stoning him for? Когда I know there's Стефан two reasons. речь перед Синедрионом, с какой там он целью говорит? Они вот-вот забьют его камнями. И в чем они его обвиняют? They accuse В чем они его обвиняют? Blasphemy. blasphemy against Богохульство two против things: чего? Две вещи. Против храма Temple temple и и and против Бога. the word of God from Moses. против закона Моисеева. Против закона. Против храма и против закона они говорят, что он выступает. So God only talked to Moses, to the Jews, and God only resides in the temple, То right? есть они думают, да, то есть Синедрион, что Бог говорил только Моисею, только как бы евреям, и Бог обитает только в храме. So if you look through Stephen's speech, he talks about God spoke to Abraham and Ur. И если вы смотрите на проповедь Стефана, вы видите, а Бог-то, оказывается, Да. говорил Аврааму еще в Уре Халдейском. God spoke to Moses in Midian. Бог говорил к Моисею, когда тот был среди мадианитян. God spoke to all these people. God spoke to Joseph in Egypt. Бог говорил Иосифу в Египте. So the temple's not really that specific, you know, and it's not just Moses. Вообще, как бы конкретно нигде не говорится и как бы никакого отношения к Моисею не имеет. So Stephen is defending an accusation. То есть Стефан в этой речи, он защищается от выдвинутых против него обвинений. So if you know the purpose of his speech,
you can see how he goes about defending himself. Поэтому, если вы понимаете цели речи Стефана, то вы уже четко видите, каким образом он защищает себя. Еще один тип жанров — это притчи, имеется в виду притчи Иисуса. Now, parables have their own system, and we won't go into all the details. В притчах есть своя система, своя динамика, мы не будем детально вникать. But one thing to watch for in a parable is the shock of what's in the parable. Shock is surprise. Но очень важно, что нужно видеть в притче, это то, что всегда там заложен какой-то элемент шока или сюрприза. For example, in the parable of the prodigal son. Например, притча о блудном сыне. One of the shocking aspects of the prodigal son Один из шокирующих аспектов этой притчи о блудном сыне is that the father runs to see the son. это то, что отец просто бежит, чтобы увидеть сына. In the Middle East, men don't run. На Ближнем Востоке мужчины не бегают. Old men don't run. Вообще никто из мужчин не бегает. That's not dignified. Это не ценится. Me either. I'm done with running. So like even as a sport competition, No, well, that's just that if it's a sport, but ну, может, их как спорт и ценится, но вообще по жизни они никуда не бегают. you don't run in the parking lot as an old man. То есть вы не бегаете по парковке, да, то есть, ну, если вы там пожилой, как бы взрослый человек. So when you see the father running to welcome his son back, that's shocking. То есть, когда вы видите отца, который бежит к сыну, чтобы поприветствовать его, это шокирует первоначального читателя. And you would never do that. Вы бы так никогда не поступили в той культуре. Every parable has something that is very surprising in it. В каждой притче есть какой-то элемент сюрприза, какое-то ого вот в ней. And that contributes to the meaning. И это вносит свой вклад в значение, в понимание притчи. Now the point of what we're doing here is to have an awareness there are different genres. И цель нашей вот учебы здесь также и в том, чтобы быть в курсе вот этих разных жанров. You're not going to be an expert on genre in 1 hour. Вы не станете, конечно же, экспертом по жанрам за час. But that you need to have an awareness to look it up. Но вам нужно быть в курсе того, что есть разные жанры, и вам нужно замечать это.